Слышишь? Ау, Что? а чё ты молчишь? Ну, просто молчу так мне, ну, просто не знаю, что уже говорить. Это ты? Коль, Пойдем. если что, ты монстр не убивай, не убивай! Ладно. Я тут тебя. Да, ой, стой, стой. Идите сюда, человеки! Парусана! Только не друзья! Только друзья! Что ты дальше будешь делать? Ёхана монет. Ты не убивайте его! Не убивай, не убивай! Ты, Коля, охренел? Ты мне больше не друг. Почему? Я случайно. Потому что ты мне не фан. Давайте, короче, не держаться увидела. вместе втроем. Я не увидел, что сейчас вот. Я хочу бить. Давайте держаться группой. Вот, пойдешь со мной, вот, короче, и Тимур тоже со мной. В общем, трое. Да, все пошли, куда все пошли. Все, бля, эскулярный вот игре, охуеть.
Маленький живых, вот тоните. Где он? База отключена. Немедленно перезапустите генераторы отопления. Я, короче, ищут. Там, хотите... Там тебя ищут, как это прибить. Потому что там один сел. Короче, был обычный скин. Почти как у меня. Ну или не, Так, ладно, я необычный, пойду не по помню я. интернету. Пошлите в комнату, где, короче,